Привет! Я начинаю заниматься серфингом, и для этого я нашел себе великолепного инструктора, который может мне показать, рассказать все, как надо правильно делать, начиная с основ, с азов. И, соответственно, обязательно ты будешь присутствовать при этом со мной, посмотришь, как нужно правильно выбирать себе доску, гидрокостюм, вообще где в Питере заниматься серфингом и так далее, и так далее. Мы все с тобой пройдем по шагам вместе. Смотри внимательно.